Так, что мы тут, кстати, я специально, вот даже, как видели, поставил режим практика, потому что, чтобы нам пенсионеры не мешали, здесь уже вышло 2 обновления. Я, к сожалению, нечаянно заспойлерил все эти обновления. Первое это с ребенком, вот этим, типа, внучком. А второе это с вертолетом, но я про вертолет не смотрел, только как бы особо. Так, а ну-ка, что тут у нас? А ну-ка, ща я свой актерский навык включу. Милок, мы уехали в магаз. Пошел. Ну, дальше я читать не буду. Если хотите, можете сами зайти и прочитать, что там написано. Так, тут сейф. Что-то как-то меня... Так, тут пусто. Мне вертолет нужен, понимаете? Как бы вот в чем проблема. Где вот вертолет? Где искать? Я вообще даже не знаю, где он. Ладно, у нас, в принципе, времени много. Кстати, еще здесь я вон магнитолу закупил. Сейчас, может быть, даже музвончик послушаем. А ну-ка. Ёп. Я бы, конечно, под такое и пофлексил, но, пожалуй, откажусь. Потому что это вредно. Ёп. Так, здесь ничего нет. Здесь ничего, здесь ничего. Так, вот сюда ничего. Где, может быть, тут нет, тут мясо. Где мой вертолет? Я не понял. Самое. Ёпта, гараж. Так, а нам же еще ключ надо найти. Может быть, он тут? Алло, Петровна, где вертолет? Улетать надо. Не знаю, зачем, но улетать надо как бы. Хочу на вертолет посмотреть. Я его даже практически не видел. Так, у нас тут обрывок картины деда, короче, как я понял. А где нам этого деда? Ага. Так, уже заметил, какие-то тут детальки приметил. Так, вот здесь вот. Теперь вот так. Подожди-ка. Оп. А ну-ка, спускаемся. Так, здесь у нас. Здесь что? А куда мне идти? Может, что-то в подвале сделали? Потому что я тут ничего нигде не вижу. Как вот такого, знаете, сверхъестественного, как бы. Так, вот это мы в подвале, а это мы сейчас будем в подвале подвала, а там, может, в подвале подвала есть еще один подвал. И мы окажемся в подвале подвала. Это что за фигня? Ну, я, короче, знаю, что это, только не знаю, что это, но я знаю, что это. Вот. Сейчас, значит, короче, будем искать вертолет. Это какое-то сейчас зажигание, что-то типа такого. Так, ладно, где у нас там гаечный ключ? Сейчас, не быстренько сбегаю. А гляньте, что я тут в шкафу нашел. А это у нас вертолетный бензак, значит, да? Ай-яй-яй, фу, такими быть незаконно отполировано бензак хранить вертолетный. Так, ну мы еще более быстрым способом слезем. А, кстати, я еще туалет не облутал. Что, может, где-нибудь сральники тут? Так, еще какой-то вентиль. Господи, боже мой. Напридумали в бедным валероном даже, блин, не понять вообще. Так, это вот сюда. Нам надо залезть, значит, да? Нам бы еще желательно какое-нибудь орудие найти, потому что там вот этот уважаемый маленький спудимен, который на 4 ногах ходит, он как бы, скорее всего, не очень доброжелательный. Поэтому нам как бы нужно, знаете, как бы вооружиться. О, здорово, всякое. Ты добрый? Так, еще одна картинка от деда. А где этого деда собирать? Так, ну там что-то есть, но там вроде ничего нету. Серьезно, может тут чего? Надо, понимать, надо ключ, именно вот ключ найти, короче. Так, там ничего нет. Где вообще что-то может быть? Вот где? Здесь пусто. Может, что за картинами? Так, здесь пустенько. А, мы еще здесь не лутались. А ну-ка. Да, блин, а где что тут вообще лежит? Они тут что-то как-то сныкали, короче, я даже найти не могу. А, я вспомнил еще одно место. Так, это ключ от лодки у нас там валяется. Алло, мне улетать надо, у меня вертолета нет, я не знаю даже где он. Ага, вот у нас ключ от двухстволки, но сейчас мы быстренько залезем туда. Я нашел security key, даже не знал, что он тут сныканный. Так, а ну-ка, ну-ка, там нужна камера, вдруг что-то добавили. Ага, новую камеру не добавили, судя по всему. Ага, сев, окей. Все, так, что у нас тут на камерах, может, что найдем? Так, не то.
Так, ну, себя мы здесь не увидели, значит, мы слишком ослепительно красивый или уродливый, чтобы у нас камеры записывали. Так, а ну-ка, здесь у нас что? Ага, тут ключ нужен. Сейчас мы взломаем. Я ж хипстер, как бы, понимаете, я хипстер. Так, это что за дверь? Ух, нифига себе. Что это? Типа машина времени, вот это вот это, нет? Какой-то тут писяку открыть. Ой, что-то тут намудрили, короче. Но мы тут еще будем, короче, продвигаться, короче. Потихонечку. Ой, изоленту нашел. Все, сейчас все решим, короче. Так, вот это поможет нам? Нет, а как? А что нам поможет? Пустите меня к вертолету, мне улетать надо. У меня, понимаете, у меня гастроли, я... Да, вот. Погоди, а если у нас... Погоди. А если нам вот эту, короче, часть деда надо собрать, короче, ну деда вот этим осколком его, и типа там, короче, типа сложить, там что-то типа откроется, короче, типа. А ну-ка, ну-ка. Оп, о, да, все. Ща мы их, чики-брики в дамке. Катапультируюсь. Блин, а куда я их побросал остальные? Так, по-моему, где-то там на первом этаже была. Короче, ребят, у нас тут такая проблемка нарисовалась в виде того, что мой телефон, собака паскуда неблагодарная, как бы решил убрать запись, когда я был на паузе, как бы собирал эти обломки деда, короче, и как бы вот перед последним нахождением обломка деда пропадает запись, короче, я быстренько ее беру, захожу обратно в игру, короче, а игра-то не сохранила то, что я сделал, как бы, и понимаете, это углёж, это коммунизм, ну сейчас мы, короче, это все быренько сделаем, сейчас погодь. Вот, короче, я нашел ключ, вот эти все три обломка деда, короче, сейчас мы вот так вот открываем, вот так вот кидаем, короче, и берем по очередности, будем вытягивать. Оп. Дорожку, раз. Теперь более коротким путем вот так будем спускаться, оп. Тырец. Так, сейчас вот эту еще, говорю, вот эту возьмем, вот эту, вот. Вот так вот возьмем. И я думаю, то, что сегодня мы, в принципе, не будем прям все собирать. Я думаю, ну, типа, это слишком долго, короче, серия будет. Так, как бы, в бабке нельзя сохраняться. То есть, как бы, если я буду, оно не сохранится. И, как бы, это плохо. Поэтому я вот попробую, как бы, за кадром перед серией, то есть, это все сделать. То, что я сделал в этой серии, в следующей, как бы, я, ну, как-то... Короче, когда буду перед новой серией, короче, сделаю все, что я сделал в этой серии, короче, и, типа, продолжим. Типа, ну, короче, вы поняли. Так, что, давай, открывай. Опля. Что у нас тут? Здрасте. Вот, бесконечные патроны. Ага, здесь типа тир у нас, да? Понятно, все с вами понятно. Бабка, блин, тир устроила вообще. Какая-то наркоманская у нас бабка здесь, слушайте. По-моему, бабка что-то молясь скатилась, как бы, хотя, в принципе... Вот вертолетный бензак. Или это инструкция по вертолету, я не знаю, как бы. Так, спускаемся. Здесь ничего нет. Нам нужен теперь ключ от вертолета. Вот где вы... Ой, от вертолета, блин. Это двухствол тут этой нашей. Так, открывайся. Ага, понятно. Здесь ничего нету. А ну-ка, здесь что есть? Мясо, изолента. Какой-то непонятный руль. Блин, я, конечно, предположение то, что может у того чувачка что-то есть, но как бы мы для этого мясо использовать не будем. Мы сейчас кое-что другое более интересное используем. Сейчас видите, короче. Наркоша, у меня шокерный пистолет. О, всего сдох вроде. Так, ну вот эту пьяную аборигенку мы убили. Опа, она монтировка, здрасте. Так, значит, берем. Сейчас мы быстренько тут откроем. И жалко то, что в этой игре нельзя прыгать. Это прям жестко, конечно.
Ага, вот у нас... так, вот так, короче, берем. Я думаю, то, что будет самой хорошей идеей, это мне за кадром, как бы, самому тут все освоить, как бы, все пройти за кадром. Потому что так вот все в таких видосах делать, типа, где-то это все изучать, как бы, это тоже прикольно, как бы, это контент, это, как бы, мне меньше работать. Но, как бы, так, сейчас мы, блин, виртуальный тир, это, конечно, фиговая идея, но пофиг, так. Так, сейчас мы сразу, значит, через наш секретный проходик проходим. Вот так вот, теперь нам, куда нам наверх, вот сюда надо. Так, дайте пустите, я хочу хотя бы на вертолет посмотреть. Блин, я даже его практически не видел. Я видел там небольшой отрывок из видоса, как бы там, но мне он чем-то очень сильно прям вот напоминал Мэврик из GTA San Andreas. Так, а ну-ка, пулик мне надюпай. Тиоп, тиоп. Так, я уже почти сбил, и, блин, я ее провтыкал. Теперь нам заново ждать где-то около половины часа, и, блин, это как бы долго. Ладно, пока мы ждем, давайте вы там лайк поставите. Короче, блин, ее опять провтыкал. Ёбушки вору. Так, ладно. Блин, так, кстати, точно, блин, это не то было. Ты видишь, все, вертолет, бегом, показывай, Михайловна. Все, больше ничего нет, никаких испытаний. Да ёптыть. Я, кстати, вот я помню то, что смотрел видос какой-то, и там вот было это самое, вот я, короче, хряпнулся. Ой, блин, теперь еще это перепроходить. Стоп, а если там обваливается, то как я там должен пройти? Скажите, извините, как бы. У меня такой вопрос, как бы, поясните. Так, ладно, здесь мы уже собрали деда, здесь мы все расстреляли, вроде нам припили собирать. Как это отключить вообще? Ага. Шняга нужна, да? Я вспомнил, что это за шняга, и даже где она лежит, я знаю. Сейчас мы за ней забегаем. Во, все. Вот, погоди, еще нечаянно паузу включила. Все. О, все, не обваливается. Где вертолет? Здорово. Как жизнь молодая. А ну погоди, давайте его исследуем. Давайте его исследуем. Вау, все-таки это военный. Я не очень в вертолетах, знаете, разбираюсь, но все-таки он как-то, по-моему, немножко это вот неправильно сделано, как бы.